Если родина сказала умирать, то иди, Ваня, скорее умри. Ведь она тебя рожала, а не мать. И ты жив благодаря, а не вопреки. Если родина сказала умирать, то давай, Ванька, особо не тяни. Коль не знаешь для чего, сейчас объясню. Твоя жизнь ради них, твоя смерть ради них. Умри. За откаты и распил, за их яхты и дворцы, за их люкс автомобили, умри. За детей их пидорасов, за их обучение в Штатах, за мажорчиков ебаных, умри. За Бордюры и Собяню, за Беглова, за Любей, за Комбата, за Батяню, умри. За Кадырова умри, и больше никогда не говори, что не было причин, умри. За микрозаймы и КБ умри, за Шизика, Балкана, КГБ умри. За Соловьева с Киселевым умри, за всех их правительство проебы умри. За Кабаеву Алину, почему? За старую Ладу Калину умри. За Собчак и Симоняна, Хлобыстина и Дугина, и кто там еще есть, умри. Если родина сказала умирать,